Всем привет, господа. Вот столкнулись с такой проблемой. Этот человек это зробил. Вот. Неаккуратно дал задом, сжабил крыло, досталось из дверки. Ну вот, сейчас будем вытягивать, будем что-то родить. Ну что ж мы придумали. Вот сделали такую пластину толстую. Здесь вышивали дырку. Сейчас эту пластину вставляем с той стороны болтик и будем тянуть. Так, господа, сделали вот такую систему. Вот изнутри пластина, болтик, крепление, дерево, домкрат. Вот сейчас будем тянуть. Ну что, иди крути. Будем смотреть. Поставили на ручник, подложили под колеса. Вот видите, как у нас все идет. Только что специалист там на той стороне не очень. И так все уже пошло. Еле заметно, но видно, как оно вытягивает. Да. Ну вот, ребята, с помощью вот такого устройства, вот смотрите, что у нас получилось. Трещину, эту замятость мы убрали, плюс немножко молоточком, киянкой. Вот фонарь сейчас садится в свое место, хорошо становится. Вот. Здесь как бы все нормально, мы сейчас отпустим вот эту сторону, чуть идет, но все идет ровно по фонарю. Здесь зазор тоже отрегулируем, все будет ровненький. Ну, сейчас шпаклевочные работы. Вот примерно что у нас получилось. То есть вмятину мы вытянули, а вот это мелкое все будет зашпаклевываться. Дырка делается, вот эта дырка тоже. Ну и раз тут уже начали, то и вот смотрите, что делается на самом крыле. Шпаклевка потрескала. Это машину купили, сразу не было трещин, потом пошли. О чем это говорит? Говорит о том, что шпаклевка производилась неправильно, то есть большим слоем, или даже может двумя слоями, но большими, и не дав просохнуть до конца. Получается, шпаклевка сделала усадку, пошли трещины. То есть и вот я уже начал. Убираем всю старую шпаклевку до металла и будем по новой шпаклевать несколькими слоями, дав время на просушку.
Дальше у нас получилось. Сняли металл. До металла шпаклевку до металла. Вот. Здесь тоже все зачистили. Вот тут всякие дырочки. Крыло тоже зачистили. Обработали преобразователем. Вот. Конечную обработку вот таким кругом делали. Очень удобная вещь. Работает как пескоструйный аппарат. Едем дальше. Ну вот, зачистили. Погрунтовали, чтобы ржавчина не пошла эпоксидной грунтовкой. Вот. Вот сюда, где выгнивший, будем вот эту штуку вставлять. Ну, вы видите, что будет. Вот что, ребята, у нас на промежуточном этапе. Вот, покрыл грунтовкой эпоксидной. Сейчас стали видны кое-какие недоделки. Сейчас буду устранять. Далее покажу. Вот, поверхность полностью подготовлена, загрунтована, шлифована. Сейчас буду красить. Ну вот, нанес первый слой краски. Вот покрасил. Осталось только полаковать. Ну вот, господа. Конечный результат. Конечный результат. Что было, что стало. Подписываемся, ставим лайки, комментируем. До свидос.